Мы просим вашего внимания. Мы приветствуем вас и для славы Божией воспоем песню и пение «Спасибо, Господи, Отец, спасибо». Попросим Божье присутствие, для этого помолимся. Отец наш Небесный, мы представим перед Тобой Твое величие, возносим славу за Твою любовь и милость. И просим, чтобы Ты простил наши грехи, очистил наше сердце и пребывал с нами, с Духом Твоим Святым. Благослови нас Духом Святым на это служение. Все это просили во имя Иисуса Христа. Аминь. Аминь. Михаил. А теперь мы приглашаем нашу галерку. Девочки, Алина, Ева, Маша. Как у нас в Евангелии сказано, последние станут первыми. С задних рядов на передних. Знаете, куда садиться? Украсилось место. Ну что, сегодня для вас урок будет, рассказ. Сколько вас? Три. Прям столько много, не сосчитать, да? 3 это много? 3 человека. 1, 2, 3. Много. 3 много. Знаете, как говорят? Иисус что говорил? Если 2 всего или 3 соберутся, то там и Христос между ними. Так что между нами, вот вас 3, я еще 4, тут еще Иисус с нами сидит. А еще знаете, что с Иисусом однажды было? Однажды он рассказывал что-то взрослым, и взрослые его внимательно слушали, и там еще в толпе дети бегали. И они, наверное, всем мешали, и все так взяли детей и отправили их разукрашки рисовать, да, чтобы не мешали рассказывать проповедь Иисуса. А Иисус позвал детей и говорит: подведите ко мне детей. И если у кого память хорошая? А еще у кого? О, память хорошая, да? Вот там в большой церкви, да? Там, вот когда проповедник говорит, да, вперед все смотрим, и там, да, большой витраж. Что на нем нарисовано? Ученики. Ну, теперь давайте
У кого-нибудь, может быть, какие-нибудь стишки есть рассказать? У меня есть. У тебя есть? Да. А еще у кого-то есть? Можно поднять руки. Нет? Ну давай, Арик. А в следующий раз мы всех где-то приглашаем что-нибудь рассказывать после детского рассказа. Да. Вставай. Ты низко. Господь, пастырь мой, я ни в чем не буду нуждаться. Он покоит меня на злачных пажичах и водит меня к водам тихим, подкрепляет душу мою, направляет на стези пятый ради имени своего. Если я пойду и долиной смертной тени, не убоюсь зла, потому что ты со мной, твой жезл и твой посох, они успокаивают меня. Ты приготовил трапезу в виду врагов моих, умастил я голову мою. Чаша моя преисполнена, так благость и милость сопровождают меня на всей дне жизни. Я пребуду в доме Господнем многие дни. Аминь. Аминь. Ну что, отправляемся дальше рисовать? Chers amis, bonjour. Дорогие друзья, добрый день. C'est un plaisir pour moi d'être avec vous cet après-midi. Большая радость для меня быть вместе с вами сегодня. Et je voudrais partager avec vous un sujet d'actualité. Я хотел бы с вами разделить одну важную истину сегодняшнего времени. Qu'est-ce qui va se passer à Paris en novembre de cette année? Что случится в Париже в ноябре этого года? Vous ne suivez pas l'actualité politique. Вы не смотрите новости, политические новости? Jour anniversaire Fifi. Non, vous ne le faites. Peut-être on va shooter un président. Non, non, non. Il va y avoir une conférence mondiale sur le climat. Будет глобальная конференция о климате. Vous en avez entendu parler? Вы слышали об этом? Нет? Elle s'appelle la COP 21. Et le gouvernement français fait tout pour qu'on arrive à un accord. И правительство Франции все делает для того, чтобы они заключили какой-то договор. Et vous savez quel est l'accord auquel on veut aboutir? И вы знаете, к чему они хотят идти? On veut que le réchauffement climatique, qui est un fait aujourd'hui, Мы хотим, чтобы глобальное потепление, ne которое есть, dépasse pas 2 degrés Celsius. чтобы он не превышался, чем максимум 2 градуса Цельсия. Et pourquoi ça? Почему? Parce que... Oui. Parce que si ça va au-delà, Потому что если превысить 2 градуса, et même à 2 degrés Celsius, даже при плюс 2 градуса, il va y avoir une série de catastrophes. будет происходить множество катастроф. Et c'est pour ça que j'ai intitulé le thème d'aujourd'hui. И поэтому сегодняшняя тема Il est minuit moins 3 без 3 минут в полночь à l'horloge de l'Apocalypse. на часах Откровения. Ce ne sont pas les adventistes qui le disent. Это не адвентисты, которые говорят. C'est un groupe de chercheurs de très haut niveau. Это группа исследователей, которые находятся на очень высоком уровне. Vous savez que j'aime bien les scientifiques. Да, вы знаете, что я очень люблю науку Il и y a ученых.
Il y a dans ce groupe 18 prix Nobel. Да, в этом группе есть 18 Нобелевских премий. Et ils ont décidé de créer intellectuellement une horloge. И они решили, как интеллектуально создать часы. À minuit, Полуночь l'humanité disparaîtra. человечество исчезает. Et donc, pour eux, Для них il est maintenant minuit moins 3 minutes. сегодня без 3 минут полуночь. On est passé de minuit moins 5 ou 6 Мы были раньше без 5, à minuit moins 3. а сегодня мы на минус 3. En d'autres termes, cela veut dire quoi? Другими словами, о чем это говорит? C'est que ces personnes Эти люди nous disent, aujourd'hui, говорят нам сегодня, l'humanité va dans le mur. человечество исчезнет. On est à 3 minutes d'aller dans le mur. Да, без 3 минут мы исчезнем. Alors parfois, l'horloge se met à retarder, И иногда, как бы, часы опаздывают, car les choses vont mieux. когда вещи меняют в хорошем свое течение Et ça, обстоятельств. et ça veut dire que pour ces gens-là, l'horloge va mal, l'humanité va mal. Но для всех этих людей, ученых, человечество в очень плохом состоянии сегодня. Земля. Alors d'après vous, pourquoi on est à minuit moins 3? Et c'est pas les adventistes qui disent ça. И вы представляете, не только адвентисты это сегодня говорят. Nous, ça fait 150 ans qu'on dit il est minuit moins 3. Мы 150 лет говорим, что без 3 минут полуночь. Maintenant, c'est eux qui le disent. А теперь они говорят. Et pourquoi on va droit dans le mur? Почему мы прямо идем об стену удариться? Connaissez-vous les causes? Знаете ли вы причины этого всего? Principalement le risque nucléaire. Риск Радиационный. радиационный. Radiation. Si une guerre nucléaire éclate, Да, если радиационная война начнется, атомная война, vous savez que l'humanité, les hommes, ont la capacité de tuer plusieurs fois la planète. да, вы знаете, что сегодня человечество имеет силу уничтожить несколько раз себя самого. Le deuxième risque, Второй риск ben, c'est le risque écologique. – экологический риск. La température monte, c'est clair. Температура повышается, это всем ясно сегодня. Le taux de gaz carbonique monte dans le monde, vous le savez. Да, количество СО2 увеличивается в атмосфере сегодня. Et qu'est-ce qui va se passer si la température monte? Что случится, если температура повышается? Что случается? La glace va fondre. Да. Мы знаем, что Антарктика начинает таять. Et ça va se traduire par quoi? Чем это обернется? La montée du niveau de la mer. Океан. Поднимается уровень моря. Comment? Ça va faire des séismes. Il est vraisemblable qu'on aura des séismes. Может быть, да, и цунами. On aura des inondations catastrophiques. Но это будут катастрофические наводнения. On aura des cyclones Циклоны. de plus en plus fréquents Зачастую, чем более часто будет происходить, et de plus en plus puissants. сильнее. Vous avez entendu parler du dernier cyclone? Слышали вы о последнем циклоне? Quelle était la vitesse du vent? Какой скорость ветра была там? Какой Vous скорость l'avez ветра? entendu Вы parler? слышали, нет? Dans l'Allemagne. C'était en États-Unis. Non, Dans c'était... l'Allemagne. Non, le cyclone était en Asie, В Асии. В Асии. aux îles de Vanuatu. Да, так имя тоже циклон. Le vent a soufflé à 350 à l'heure. 350 км в час. Скорость ветра. C'est, tenez-vous bien, 30 fois plus puissant qu'un vent à 100 à l'heure. Это в 30 раз быстрее, чем ветер 100 км в час. J'ai navigué à la voile avec des vents de 100 à l'heure. Я путешествовал с парусом, с ветром 100 км в час. C'est pas drôle, hein? Это не шутка. Et là, c'est 30 fois plus puissant. И там 30 раз сильнее. Et il va y avoir de nombreux. И будет происходить множество. Il va y avoir des sécheresses, Засуха, il va y avoir des inondations. наводнение. Et donc, il va y avoir des déplacements de population. И будет такое, как бы, миграция, да, людей. C'est pas moi qui le dis. Это не я говорю.
c'est le monde qui nous entoure. Это все человечество говорит об этом сегодня. On pense qu'il devrait y avoir à peu près combien de personnes qui vont migrer du fait de ces changements climatiques. Как вы думаете, какой процентаж, какая численность населения, которое будет мигрировать? On parle de 200 millions de personnes. 200 миллионов человек. Aujourd'hui, Сегодня ça pose un problème à l'Europe это большая проблема Европы, et à l'Afrique. в Африке. Et la Méditerranée est devenue un véritable cimetière. В Медiterranean море это катастрофа сегодня. Ce n'est qu'un début. Только начало. C'est pas très plaisant ce que je vous dis. Это не так приятно, что я вам сегодня говорю. Et donc ces déplacements de population, Это вот миграция человека. le problème de l'eau qui va monter, Проблема из-за воды уровня моря, которая поднимется. de l'eau potable, Также проблема питьевой воды. va se traduire parfois Чем это можно другими словами сказать? Чем это обернется? des catastrophes, Да, катастрофа, des maladies. болезни. Les maladies vont effectivement se développer, en particulier les maladies des pays tropicaux qui vont remonter jusqu'en France. Да, Vous savez qu'on va apparaître des moustiques dangereux maintenant. Тропические болезни, они будут мигрировать в Европе, именно из вот этих насекомых. Et comme à l'habitude, on va manquer de ressources, on va manquer de pétrole. И, конечно же, нам не будет хватать нефти, ресурсов. Quand on manque de pétrole et qu'on manque d'eau, qu'est-ce qui se passe? Что случается тогда, когда нам не хватает нефти и воды? C'est la guerre. Да, война. Il va y avoir des guerres. On est à minuit moins 3 de l'enjeu écologique. Без 3 минут полуночи на экологических часах. Et par rapport à ça, И теперь по сравнению с этим, qu'est-ce qu'on fait nous? что мы делаем? Alors on peut dire, oui, ça fait des années qu'on annonce ça. Многие говорят, уже много лет об этом говорим. Et qu'est-ce qu'on a à dire, nous, face à des événements qui vont arriver? C'est pas une prophétie. Ли мы каким-то образом реагируем на происходящее? Это, можно сказать, не пророчество, или пророчество, как хотите. Vous allez le vivre. Вы переживете это. Peut-être pas moi, Может и не я, parce que moi je serai mort. потому что я, может, умру. Mais vous, vous allez le vivre. Но, возможно, вы через это пройдете. Vos enfants vont le vivre. Ваши дети. Et on n'y échappe pas. Мы не сможем через это избежать этого. Ceci pour vous dire que aujourd'hui, qu'est-ce qu'on fait nous en tant qu'Église adventiste par rapport à ça? Что мы, как адвентисты, должны делать или делаем по отношению к этому? Ça ne sert plus à rien de dire nous attendons le retour du Christ parce qu'il va y avoir la fin du monde. Стоит ли нам на это реагировать так? Ну, мы ждем пришествия Христа завтра. Les gens autour de nous le disent. Люди вокруг нас говорят. Alors certains disent, mais sur le plan technologique, on va trouver des solutions. Многие говорят, что на технологическом уровне мы найдем решение этой проблемы. Si ça vous intéresse, on pourra faire un débat là-dessus. Если вас это интересует, мы можем поговорить об этом. Le problème, c'est que ça ne marche pas. Но проблема в том, что это не работает. Les choses sont devenues très compliquées. Слишком все сложно. Avec la pollution, je vais juste vous donner un exemple. Из-за загрязнения окружающей среды я вам расскажу, приведу такой пример. On nous dit développons la voiture électrique, par exemple, en ville. Мы говорим, давайте будем использовать электромобили в городе. Et c'est vrai que si on développe la voiture électrique, ça va diminuer la pollution à Paris, par exemple. И это правда. Если мы будем использовать электрические автомобили в Париже, конечно же, загрязнение упадет. Mais je vous pose la question. Но я вам задаю вопрос. D'où vient l'électricité? Откуда берется электричество? А петроль? Du pétrole? А Nucléaire. Nucléaire. Du Nucléaire. nucléaire? Да, атомные электростанции. Du charbon? И также уголь. Гидроэлектростанции. Le seul pays où il y a avantage globalement à avoir une voiture électrique, Единственная страна, где все-таки интересно и как бы авантаж иметь вот электрический автомобиль, c'est lequel? какая? Чего? C'est la France. Франция.
Pourquoi? Почему? Parce qu'en France, il y a 58 usines nucléaires. Absolument. Потому что 58 электростанций. Parce qu'on a du nucléaire. Et entre nous, le nucléaire, c'est bien? И между нами. Sur le plan de l'écologie, Атомная электростанция, это хорошо или нет? Tchernobyl, Чернобыль говорит вам что? ça vous rappelle quelque chose? Что-то вам говорит об этом? J'ai été à Kiev, c'est pas très loin. Hein, Я был в Киеве не так давно, не так далеко от Чернобыля. Япония, в данный момент. Фукусима. Fukushima. Да, в Японии. Alors on va prendre du pétrole. Хорошо. Mais si avec du pétrole on fait de l'électricité, Мы будем использовать нефть, но если мы используем нефть, чтобы преобразить ее в электричество, on fait de la pollution. мы La particularité, c'est qu'on a déplacé la pollution. да, мы просто как бы мигрировали. Au lieu de la faire à Paris, Вместо того, чтобы загрязнять Париж, on l'aura faite dans des usines мы ailleurs. где-то рядом. Берега Мексики. Взрыв добывающий. Куда в Мексике. Oui. Mais globalement, Но, в общем, on augmente la pollution. все растет, загрязняющее Le растет. problème est très très compliqué. Проблема очень сложная. Il dit minuit moins 3 à l'horloge écologique. Без полуночи, без 3 полуночи на экологических часах. Et la seule solution que prévoient ces hommes, Единственный выход из положения, к чему находят вот эти vous люди. savez quelle elle est? Вы знаете, какое? Et là, on peut intervenir. И там мы можем. Il faut un changement de comportement. Мы должны поменять свое отношение к вещам. Individuel, Лично, par pays каждая страна et mondial. и глобально. Et juste pour vous donner une information, quel est notre rôle? И давайте я вам дам такую информацию. В чем же моя роль состоит? En France, un En homme France, nommé Nicolas Hulot. есть такой человек, которого зовут Vous Николай Hulot. connaissez Nicolas Hulot? Вы слышали о нем, да? C'est un homme qui s'occupe d'écologie Он занимается этой проблемой экологии. et qui a été mandaté par le gouvernement У него было поручение от государства Франции, pour que la conférence de Paris soit une réussite. чтобы обязательно они решили вот все на этой конференции эту проблему. Il est venu voir les églises. Этот человек пришел встретиться с церквями. On est dans un pays laïque, hein? И мы в стране, где церковь это ничто, мы в неверующей стране здесь. Et pourquoi Почему? lui, représentant un gouvernement laïque, Почему он, который представляет атеистическое государство, est venu voir les églises, пришел встречаться с церквями? les protestants, Протестанты, les catholiques, католики, les orthodoxes, православные, les musulmans даже мусульмане, et les bouddhistes. также буддисты. Pourquoi? Почему? Pour toucher un maximum de monde, oui, Чтобы как бы воздействовать на большее количество людей. mais il a d'autres moyens que ça. Но может быть есть и другие способы найти этих людей. Nous ne nous rendons pas compte combien nous sommes attendus. Мы не можем себе дать отчета, сколько мы слышим. Le monde nous attend en ce moment, et je vais vous dire la raison pour laquelle il nous attend. Я вам расскажу, что мир нас слушает в это время. Я сейчас объясню, как это случается. Alors, on y va. Итак, давайте. Quel est le temps de la finance? Какое время финансов? À quelle vitesse se font les échanges financiers aujourd'hui? Как вы думаете, на какой скорости происходят вот эти финансовые операции? Vous avez une idée? У вас есть примерные Alors, идеи? je vais vous aider. On parle de la microseconde. Мы говорим о микросекунде. Ça va la microseconde? Микросекунда, C'est да? un millième de milliseconde. Это 1000 Très секунд. vite. Это очень быстро. Quel est le temps des budgets Какое время бюджета en France? во Франции? Certes, c'est un budget, mais c'est l'année. Cette année, on va avoir un budget en croissance ou en décroissance par rapport à l'année précédente. Да, как бы бюджет растет страны или уменьшается вот по
отношению к прошлым годам? Как это будет? Должен расти. Quel est le temps politique? Какое политическое время сегодня? 4 года. 5 ans. Non, 5 ans. C'est 5 ans. 5 лет. Je suis président de la République, Я президент республики. mais j'y suis pour 5 ans. Но я в течение Dans 5 5 ans, peut-être que j'y serai plus. Через 5 лет меня не будет. Donc mon temps politique, c'est 5 ans. То есть мое политическое время это 5 лет. Mais si je réfléchis à plus long terme, c'est idiot. Но Parce que если je serai я peut-être pas élu. буду строить свои планы на больше, чем 5 лет, это неправильно. Quel est le temps des églises? Теперь, какое время принадлежит церквям? Вечность. C'est quoi? Tout le temps. C'est l'éternité. Это вечность. Et donc Nicolas Hulot nous dit, à nous, Église, chrétiens, on va faire simple, à nous, adventistes, on va faire ça encore plus simple. И Николай Илов приходит к церквям и говорит нам, Vous n'êtes pas à un temps qui est le temps des élections, вы, независимо от тем, кто побеждает на выборах, vous avez une vision long terme. у вас есть взгляд на более чем 5 лет. Vous êtes présent depuis 2000 ans И вы здесь, например, с 2001 года, et vous n'êtes pas pris par une élection, vous avez une vision и long вас terme. да, не остановит Вы какой-то suivez? год. Вы будете вечны, как церковь. Да? Deuxième sujet. Вы поняли меня? Вторая важный аспект. Et ça pourra vous surprendre, mais on est en plein dans l'Apocalypse, je dirais. И может быть это вас удивит, но мы в этом периоде откровения Апокалипсиса. Vous croyez à la création. Верите ли вы, то есть вы верите в творение, как церковь? C'est eux qui nous disent ça. Это Николай Илов говорит нам. Et si vous croyez à la création, ça veut dire que la terre, И он говорит, если вы верите, что Земля была сотворена, тогда Земля, sur laquelle nous habitons, на которой мы живем, vous avez vu ces belles images вы qui sont видите jetées, прекрасные картины, которые были там спроектированы. c'est un don de Dieu. Вы верите, что Земля это как подарок от Бога. Donc ce n'est pas quelque chose que vous allez exploiter et détruire, То есть это не что-то, что вы просто будете эксплуатировать, разрушать, mais vous avez du respect pour le cadeau qui vous a été fait. но у вас есть респект к этому подарку, который вы получили от Господа. Et donc vous avez d'emblée un esprit de gestion intelligente de ce cadeau qui est la terre. И поэтому у вас как бы в подсознании вот это желание правильно воспользоваться вот этим подарком от Бога. Vous me suivez? Вы поняли меня, понимаете, да? Troisième point important, Третья важная часть, аспект. vous avez compris que les problèmes écologiques Вы поняли, что экологические проблемы créent des problèmes d'opposition создают проблемы, где люди entre les pays. на разных сторонах, наши страны часто по разным лагерям. Nous sommes ici dans un pays riche. Здесь мы в богатой стране. Si le prix de l'énergie monte, Даже если цена энергии растет, c'est pas un problème. небольшая Pour nous. для нас. Quels sont les pays qui sont les plus menacés par le réchauffement climatique? Какие самые страны, которые они под опасностью, вот, да, в опасности из-за вот этого потепления глобального? Ce sont les pays pauvres. Конечно, бедные страны. Ce n'est pas les pays riches. Это не богатые страны. Deuxième source de conflit. Вторая проблема этого конфликта между Dans странами. un pays comme la France, В такой стране, как Франция, je vais vous taquiner un peu. да, я немного так вас, Vous êtes, кто знает это слово, подразнил. vous êtes riche. Вы богатые, да? Nous sommes riches. Вы богатые. Si le prix de l'essence monte, Если цена на солярку и бензин растет, vous vous priverez un peu sur quelques éléments. ладно, хорошо, вы будете экономить там на каких-то вещах, Mais nous mangerons tous à notre faim. но мы будем все питаться нормально. Est-ce que ce sera le cas de tous les Français? Но будет ли касаться этого каждого француза или нет? Les plus affectés vont être les plus pauvres, Конечно, больше всего почувствуют те, кто бедны, qui n'auront plus d'argent pour aller se déplacer, pour aller au travail, par у exemple. которых не будет хватать денег, чтобы доехать до работы. Troisième source de conflit, Третья проблема, которая создает конфликт dans vos familles. в ваших семьях.
je vais dire dans ma famille. В моей семье. Je crois qu'un jour je vous l'ai dit. Я, мне кажется, один раз говорил об этом или нет, не помню. Dans ma vie professionnelle, В моей профессиональной жизни j'ai fait 40 voyages en Asie, au moins. я сделал 40 путешествий в Азии. 40 раз. J'ai consommé du kérosène. Я как бы использовал много количества керосина. Mes petits-enfants ne voyageront jamais autant. Мои внуки не будут столько путешествовать. Ça sera plus possible. Regardez des avions électriques. Les avions électriques, ça ne sera pas possible. Это On en reparlera. Да, мы еще как-то поговорим об этом. Et qu'est-ce qu'ils vont me dire un jour? Что мои дети будут мне говорить? Vous avez gaspillé les ressources de la Terre. Это вы взрослые, которые Et использовали правильно ресурсы il Земли. faut dire qu'en un siècle, l'humanité a consommé la moitié de ses ressources fossiles. Могу сказать, что за 100 лет все человечество использовало половину своих ресурсов. Et avec mes petits-enfants, je laisserai plus de pétrole, И я своим внукам не оставляю больше il нефти, n'y aura plus de gaz, не будет больше газа, un peu de charbon encore. может быть немного угля. Nous sommes des vrais égoïstes. Мы эгоисты. Est-ce qu'un jour ils vont nous le reprocher? А правильно ли будет, если один в один день все-таки подойдут и скажут мне, что я был эгоистом? Et là où Nicolas Hulot nous dit la chose suivante, И вот здесь Николай Юнов к нам подходит и говорит следующее. vous les chrétiens, Вы, христиане, vous avez le sens du partage, у вас есть вот это в сердце как бы желание делиться. vous avez le sens de l'aide, У вас есть вот это желание помощи. et en particulier, И в особенности on pourrait parler aujourd'hui de l'Église adventiste maintenant. И теперь мы особенным образом поговорим о адвентистской церкви сегодня. Vous voyez la problématique? Видите ли вы проблему в этом? Et vous voyez que nous avons aujourd'hui, nous, en tant que chrétiens, des choses à dire. Верите ли вы, что мы, как адвентисты, имеем чему сказать? Et ce qui est curieux, c'est qu'on vient nous demander les solutions. On n'a même plus à aller témoigner dans la rue, on vient nous chercher. И вы знаете, смотрите, что происходит. Не мы идем проповедовать, а к нам люди приходят и спрашивают. Et donc on est en train de redécouvrir le message. Ça vous dit quelque chose, le message d'Apocalypse 14, les versets 6? Говорит ли вам что-то стих из Откровений 14 главы, 6 текст? Vous savez ce message des trois anges? Вспоминаете ли вы эту весть трех ангелов? Qu'est-ce qu'il dit le premier ange? Что говорит первый ангел? Вечное Евангелие. Je vais le lire donc en français, mais tu vas le traduire. Donc je suis Apocalypse 14, verset 7. 14, давайте 7. Cet ange annonce un message par tout le monde. Да, это первый ангел, который вечное Евангелие, у него есть весть для всего мира. Craignez Dieu et donnez-lui gloire, car l'heure de son jugement est venue. Убойтесь, как было сказано, и воздайте ему славу. Ибо наступил час. Je traduirai en termes modernes, il est minuit 3 à l'horloge écologique. Я переведу на нашем языке, что без 3 минут. Et prosternez-vous devant celui qui a fait le ciel, la terre, la mer Сотворившему небо и землю. et les sources d'eau. И море, и источники вод. Tiens, О, что мы здесь видим? les sources d'eau. Источники вод. On est en plein dans l'écologie. Мы здесь об экологии говорим. J'ai vraiment l'impression qu'on est en train de vivre ce message d'Apocalypse 14. Что мы живем сегодня вот этой вестью. Et le deuxième qui nous dit « Sortez de Babylone, mon peuple ». Второй говорит, выйди из Вавилона, народ мой. Aujourd'hui, on est dans une très grande confusion. Сегодня мы в такой конфузии. Il faut que l'on sorte Мы должны выйти из Вавилона. de ce, j'allais dire, de ce réflexe qu'ont tous les politiques. Мы должны сегодня выйти из вот этого менталитета, который сегодня есть у всех политических лидеров. Fabricants, Например, производители, consommons, те, которые потребляют, et il nous faut de la croissance. и которые нам
нам делают цифры, то есть мы растем как экономика. Bon, Хорошо, mais sur le plan écologique, c'est une absurdité. но теперь на экологическом плане это On ne peut абсурдность. pas avoir indéfiniment de la croissance. У нас не может быть инфинит, чтобы это росло без конца. Notre monde est fini. Наш мир имеет свой конец. Et si tout le monde fait de la croissance à un moment donné, ça ne marche plus. Vous me comprenez? Весь мир, он растет. Такого не может быть. Et donc, Итак, quelle doit être notre attitude par rapport à ça? какое отношение у нас должно быть по отношению ко всему? On peut avoir une attitude individuelle, Да. И личное может быть, une attitude collective вообще как группа, et savoir donner un sens à nos existences. да, и чтобы каждый для себя нашел ответ, для чего я живу. Je reconnais que la situation n'est pas simple. И я признаю, что непростое сегодня состояние вещей. Nous savons que ce monde va disparaître. Мы знаем, что этот мир скоро исчезнет. On est d'accord? Вы все согласны с этим? Nous sommes adventistes. Мы адвентисты. Nous croyons au retour de Jésus-Christ. Мы верим в скорое второе пришествие Христа. Et nous croyons que ce monde va être détruit. И что этот мир исчезнет. Et on pourrait avoir une tentation. И нас может побудить сделать что-то. Et je pense que ce serait une faute И может быть мы можем совершить ошибку, qui consisterait à être cynique. чтобы каким-то образом никак не реагировать. Puisque ce monde doit disparaître, Мир по-любому исчезнет, nous ne faisons rien. а мы ничего не будем делать. Правильно? Et ça, c'est une faute. Это ошибка. C'est une faute morale. Это моральная ошибка. Parce que Dieu ne nous a jamais demandé de précipiter la destruction du monde. Потому что Господь никогда Он не просил, чтобы мы ускорили полностью опустошение земли. Il nous a demandé de nous occuper de cette terre. Он, наоборот, просил нас, чтобы мы хранили это там. Et j'ai envie de vous dire, comme Luther, И я хочу вам сказать так же, как говорил когда-то Лютер. si j'étais certain que le monde va être détruit demain, Если я, будучи уверен, что завтра Земля будет уничтожена, qu'est-ce que je fais aujourd'hui? что я буду делать сегодня? Je plante un arbre. Да, я посажу дерево. Je plante un arbre. Да, я посажу дерево. Et c'est ce que nous avons à faire. Это же то, что нам следует делать. Il faut que nous accompagnions ce monde. Мы должны сопровождать эту землю. Ça sera difficile, Будет сложно. mais la Bible dit qu'il y aura des guerres, Библия нам говорит. il y aura des bruits de guerre, il y aura des famines, Да, будут голодов, il y aura des destructions. опустошение. Mais vous, Вы, vous êtes des gens, nous dit Dieu, вы люди, которые любите Господа, qui avez un sens à votre vie. которые есть, и вы знаете, для чего вы живете. Et donc, continuons à avoir le sens de l'économie, И пусть у нас будет вот это желание экономить, le sens de la justice. и также желание правильно, справедливо Parce смотреть. qu'aujourd'hui, franchement, Потому что сегодня je crois que c'est le mal du monde qui nous entoure. это все вот это, все злое мира, которое нас окружает. L'égoïsme des ultra-riches, Эгоизм ультрабогатых людей. l'égoïsme des pays riches. Эгоизм богатых стран. Vous savez que Paris 2015 И знаете ли вы, что Париж 2015 год peut échouer là-dessus. может быть, что он не пройдет? Que disent les pays pauvres? Что говорят бедные страны? On va souffrir, Мы будем et on страдать, souffre déjà и мы уже страдаем de la pollution. от загрязнения. Et qui a fait la pollution? Кто сделал богатые страны? Pays riches. Les pays riches. Богатые страны. Alors payez. Кто будет платить? Et que disent les pays riches? Что говорят богатые страны? Il n'y a plus d'argent. У нас больше нет денег. Début de la guerre. Вот здесь начало этой войны. Et ça pourrait être l'échec. Может быть, здесь будет
les pays pauvres disant, mais attendez, vous avez détruit vos forêts. Там скажем, подождите, вы уничтожили свои леса, Vous avez consommé tout le pétrole. потому что вы использовали всю нашу нефть. Et qu'est-ce qui reste pour nous? Что для нас остается? Rien. Ничего. C'est triste, c'est ça que nous sommes en train de vivre Это то, что мы переживаем сегодня. et que nous allons vivre. То, что мы переживем. Mais nous avons une espérance. Но у нас есть надежда. Et nous devons agir. И мы должны реагировать. Et je pense qu'en tant qu'Église, remarquez comment nous avons déjà agi devant cette contradiction. Как церковь, вы посмотрите, как мы реагируем уже. Depuis 150 ans, nous pensons que le monde va être détruit. 150 лет, как мы думаем, что мир будет уничтожен. Et en tant qu'Église, nous avons construit Но как церковь мы построили des hôpitaux, больницы, des écoles, школы, nous avons créé ADRA. Адра. Attendez, si le monde doit être détruit, à quoi sert de construire un hôpital? Подождите, если мир будет уничтожен, для чего мы это строим? Больницы. Alors on fait comme Luther. Мы делаем как Лютер. Nous avons la certitude que ce monde n'ira pas loin. У нас эта уверенность, что мир далеко не уйдет, Et aujourd'hui, on construit des hôpitaux. но сегодня мы строим. Сажаем дерево. Сажаем дерево. Et c'est ça qu'il faut faire. И вот это то, что нужно нам делать сегодня. Le prophète Michée, et je terminerai par ça, parce que je montre le temps en place, Я закончу этим. nous donne un conseil que je trouve particulièrement judicieux. Да, он нам дает такой важный совет, который я нахожу очень интересным. Michée au chapitre 6, au verset 8. 6 Михея, chapitre 6, Et verset 8. 8 текст. Je t'ai fait connaître, ô humain, Вот человек, сказано тебе, ce qui est bon, что добро, et ce que le Seigneur réclame de toi. и чего требует от тебя Господь. Si ce n'est que tu agisses selon l'équité, Действовать справедливо, que tu aimes la fidélité, любить дела милосердия et que tu marches modestement devant ton Dieu. и смиренно-мудренно ходить перед Богом твоим. Nous sommes invités à la modestie. Мы сегодня приглашены быть смиренными перед Богом. Peut-être un peu à l'austérité, Во французском переводе еще красивее это слово переведено. parce que nous avons des frères dans le monde У нас есть братья в мире, qui aujourd'hui souffrent. которые сегодня страдают. Et c'est pour ça que nous les aidons И поэтому мы им помогаем. au travers d'Adra. Через Адру. Et voilà, un concert avec, en faveur d'Adra me paraît faire partie de cette aide. Да, помните, недавно с концерта мы собрали средства, я думаю, что это правильно дело. Il faut qu'on vive modestement. Мы должны смиренно жить. Parfois dans des églises modestes, И иногда в церквях простых, маленьких, je reconnais que c'est difficile, on est dans un très beau local. да, c'est sûr. здесь, может быть, да, мы в богатом, очень красивой церкви, но Nous le devons aux parents. мы это должны нашим родителям. Nous sommes les héritiers de certaines choses. Да, потому что мы как бы нам доверили, да, как бы наследовали какие-то вещи. Le problème de demain va être, Проблема завтрашнего дня. est-ce que l'humanité va être capable de changer de comportement? Будет ли способно человечество поменять свое поведение? Un changement de comportement, spirituellement, s'appelle comment? Духовная как бы перемена всего, как это называется? Возрождение. Ренессанс. Renaissance, oui. Ça s'appelle la conversion. Это конверсия, Возвращается. преобразование. Nous avons vécu ça. У нас был этот опыт преобразования. Et le monde va nous attendre sur ce sujet-là. Ко Христу он вот пережил через это. И мир готов нас слушать. Je crois que dans pas très longtemps, Я верю, что не так далеко. on n'aura pas besoin d'aller prêcher dans les villes. Мы не будем обязаны ходить, проповедовать в большие города. Je pense que les gens viendront. Я думаю, что люди будут приходить к нам. Qu'est-ce que vous êtes? Кто являетесь вы? Кем? Comment vous vivez ça? Как вы живете? C'est une question qu'ils vont nous poser Это вопрос, который они нам et à laquelle nous devons être prêts à répondre. на
Да, и мы будем готовы ответить. Parce que Dieu nous attend sur ce sujet. Потому что Господь нас ждет, чтобы мы об этом говорили. Nous croyons en la création de Dieu. Мы верим в творение мира. C'est un élément très fort. Это кое-что очень важное. Ce que nous avons est un cadeau qu'on a reçu. И то, что мы имеем сегодня, это подарок от Бога. Il faut l'entretenir. Мы должны о нем заботиться. Et pour ça, il faut être sobre Для этого нужно быть смиренным et le faire avec joie. и делать это с радостью. Nous ne sommes pas là pour nous morfondre. Мы не для этого, чтобы все разрушать Nous sommes là pour nous réjouir. или чтобы плакать. Мы здесь для того, чтобы радоваться. Je reconnais que le sujet est peut-être un peu particulier, Да, я признаю, что, может быть, моя проповедь сегодня необычная. mais ne me dites pas que vous ne le connaissiez pas. Но не говорите, что вы не согласны и вы не знали об этом. Depuis que vous êtes adventistes, С тех пор, как вы адвентисты, vous savez que ce monde va disparaître. вы знаете, что мир исчезнет. Правда или нет? Nos contemporains sont en train de s'en rendre compte. Сегодня наши сверстники, они понимают это. Et ils nous poseront encore une fois la question, comment vous faites pour vivre avec ça? И они нам зададут вопрос, как вы будете собираться с этим жить. Nous avons une certitude. Итак, у нас есть эта уверенность. Quelle est notre certitude? Какая наша уверенность? В чем? C'est juste вечна. Pardon? C'est d'y croire. Верить? Ce monde a été créé par Dieu. Сотворено человечество. L'humanité est en train de le détruire. Человечество сегодня разрушает все. Et Dieu nous dit, Господь говорит, oui, je reviendrai. я приду. Et qu'est-ce que je ferai? И что я буду делать? Je chercherai les justes. Да, я буду. Et je ferai, et dans le sens qui nous intéresse, je ferai de nouveaux cieux И я et de nouvelles terres. новые земли, новые. Il a créé, il va recréer. Он сотворил, и он сотворит. Il a créé l'homme, Он сотворил il est человека. immortel, il va nous recréer. Donc nous avons cette fantastique espérance. И у нас есть эта фантастическая Et надежда. en attendant, В ожидании, on doit agir, как мы должны Aujourd'hui. сегодня действовать. et pour ceux qui nous entourent, И для всех окружающих. et pour nos familles. Для нашей семьи. J'espère que mes petits-enfants ne me reprocheront pas mes voyages à l'Asie. Я очень надеюсь, что мои внуки не будут меня ругать за мои путешествия. Que le Seigneur nous garde. Пусть Господь будет нас в наших. Аминь. Давайте закроем благословение пением «А в небесах», для чего встанем и дружно встанем. Je vous invite à accepter cette parole de bénédiction Я хочу прочесть слова благословения в конце.
2 Corinthiens 13, verset 11. 2 Коринфянам, 13 глава. Au reste, mes frères, réjouissez-vous, Впрочем, братья, радуйтесь, tendez à l'épanouissement, усовершайтесь, encouragez-vous, утешайтесь, soyez bien d'accord et vivez en paix. будьте единомысленны, мирны. Et le Dieu de l'amour et de la paix sera avec vous. И Бог любви и мира будет с вами. Saluez-vous les uns les autres par un saint baiser. Приветствуйте друг друга лобзанием святым. Tous les saints vous saluent. Приветствует вас все святые. Je m'arrête là pour l'instant. Я остановлюсь здесь. Et nous continuerons la bénédiction après. Я хочу, чтобы вы потом продолжили. Et vous allez vous retourner vers votre voisin, И вы повернитесь к вашему соседу. le saluer et le bénir. Поприветствуйте его. Je suis certain que personne n'aura été oublié. Я надеюсь, что никто не забыт. Et l'apôtre Paul termine. И апостол Павел заканчивает. Que la grâce du Seigneur Jésus-Christ, Благодать Господа нашего Иисуса Христа, l'amour de Dieu любовь Бога Отца, et la communion de l'Esprit общение Святого Духа soient avec vous tous. со всеми вами. Amen. Аминь. У нас есть время для тихих личных молитв. Благодарим всех за ваше присутствие сегодня и желаю всем приятного вечера.